Это парк Еленовка. Ну вот въезд в этот парк центральный. Вот так он выглядит. Смотрите, сколько у нас бочек поделали. Ну, что-то на продажу делается. И вот в этом парке сильно сделана реклама. И смотрите, вон сколько скульптур, и которые уже работают на выезде, создают людям настроение. Вот видите, все для сада, для огорода, магазинчики вам сюда показывают. И вон, смотрите, бочечки, грибочки. И вон, смотрите, какой слоник, слоник с такими цветочками, подсолнухом. И это будет такой восточный базар. Ну, отдельно потом будем его оформлять. Здесь будет и джинны, и аладдины, то есть задумок много. А здесь я вам хочу чуть-чуть показать, вот какой вот камин. Тоже он такой пока как бы стоит не на месте, ради рекламы сделанный. Вот такой под греческий необычный барбекюшка, делать шашлыки. И вот так он выглядит. Ну, видать, солнце не даст нам хорошо снять. Ну, потом отдельно сниму. Да, против солнца не получится. Ладно, покажу я вам другой барбекю. Он стоит на той стороне, и он хорошо освещается. Я вам покажу такой как бы лесной с лешим, а этот греческий был с такими чашами. Вот, смотрите, такие барбекю можно иметь дома. Там и мангальчик, все сделано. Ну, тоже мы потом беседки сделаем, найдем ему место, и он заживет своей жизнью. А сейчас он стоит на таких поддонах, и можно краном его вывозить. Ну, я потом отдельно вам покажу фильм только по мангалам.